Чё это впервые в жизни самолеты лететь? Давай тогда билеты найдем и полетим. Ты дурак. Блин, тогда давай у кассира спросим. Здрасте, нам билет, пожалуйста. Вот для большой или почтенной элиты. Для почтенной элиты с вас 20 тысяч. Вот банки, тут ровно 20 тысяч. Сейчас пересчитаю, стойте тут. Ага, постоим. Бежим, пока не заметил. А ты реально 20 тысяч отдал? Да нет, 100 рублей, а остальные камушки. Самолет Международное море отправляется через 10 минут. Давай скорее занимать места. Мое место на крыле. А я к пилоту пойду. Здрасте. Здрасте, а можно у вас вырулить? Чё? Да, мне папа всегда говорит, когда мы едем в деревню. Ну, вырулись отсюда. Чучело, у вас не хватает 19 900 рублей на билеты. Лимон, говори скорее, что мы взлетели, нас полили. Автор пилота, там говорят, что мы взлетели. Хорошо. Ну чё, спалила? А ты так и останешься на крыле. Да, это мое отличное место. Да ты же разобьешься, когда мы взлетим. Блин, Лимон, я даже об этом не подумал. Если подпишутся на канал, так открою. Подпишись!